Итак, я обнаружил вот такой вот лист металла, достаточно хороший, чтобы разгребать под нашу площадь. Я ее вот сейчас вот выделю даже. Вот. Такая будет площадь нашего холодильника. Да, в принципе, там и не важно. В зависимости от того, что вы будете там хранить. Допустим, на сутки там достаточно будет хорошо храниться еда и не испортится, если это скоропортящийся продукт. Поэтому, если у вас нет лопаты, но что-то нужно быстренько применить, допустим, чтобы что-то сохранить из еды, я вам предлагаю использовать подручные вещества, допустим, тот же самый лист металла. Палку можно тоже использовать, но от палки меньше пользы, чем будет от какого-то листа. Он будет больше площадь забирать, скажем так. Поэтому давайте будем приступать. Очень хорошо расчищает сразу место.